Так, добрый день. Второй день разборки и снятия двигателя 63-го для замены кожуха на родной кожух сцепления. Там стоит кожух 51-го, будем ставить кожух 402-го. И будем устанавливать газельскую коробку. Так, вчера я все разобрал. Сегодня же все приготовил. Сейчас попробуем поднять и снять двигатель. Так, поехали. Выясняется, что не опустили. Так, чуть-чуть надо потянуть. Ставим на поддон.
подушка порвана. Забыл открутить шланг сцепления. Ладно, ничего, бывает, это мелочи. На этом все. Пока. Все, счастливо. До свидания.